Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Давайте сейчас помолимся, благословим наше собрание. Аллилуйя, слава Тебе, наш Бог, слава Тебе, наш Царь. Мы благодарим Тебя, Отец, за то, что Ты привел нас сегодня в свой дом. Господь, просто наполни нас сейчас радостью от Тебя, наполни нас сейчас жаждой искать Тебя, приближаться к Тебе, познавать Тебя. Мы прославляем Твое святое имя прямо сейчас. Мы приглашаем Тебя, драгоценный Дух Святой. Просто веди это собрание, наполни каждого из нас. Дай нам слово, Бог. И пусть это слово, оно изменяет наши жизни. Пусть это слово, оно изменяет наше сердце, обновляет наш разум, меняет наши семьи, меняет наш город, меняет эту страну, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы ожидаем от Тебя сегодня, Бог. Мы ожидаем от Тебя сегодня, Бог. Потому что, когда Ты видишь жаждущего, Ты изливаешь свой дождь. Ты изливаешь свой дождь. И сейчас, Дух Святой, просто изливай на каждое жаждущее сердце прямо сейчас. Мы нуждаемся в Тебе. Мы нуждаемся в Тебе. Мы нуждаемся в Тебе, наш Бог. Иисус, наша жизнь в Тебе. Наша жизнь в Тебе. Слава Тебе. Иисус, Ты то, что нужно нам больше всего в этой жизни. Ты нужен нам, Иисус. Слава Тебе, Бог, слава Тебе. Жизнь моя, Христос, ценность и награда. Все, что в мире есть сейчас, не насытит никогда. Во время бурь поет душа, навек живу в свободе я. Иисус, что нужно мне? Иисус, что нужно мне? Все, что нужно мне в Тебе, Бог, все найду в Тебе. Все во всем Христос, мне радость дал спасения. За надежду я держусь, небеса наш дом. И в каждый шторм поет душа, Иисус со мной, Богу слава вся. Иисус, что нужно мне? Иисус, что нужно мне? Все, что нужно мне в Тебе, Бог, все найду в Тебе. Иисус, что нужно мне? Иисус, что нужно мне? Все, что нужно мне в Тебе, Бог, все найду в Тебе. Мое решение жить с Иисусом, и больше нет пути назад. Мое решение жить с Иисусом, и больше нет
благодарим Тебя. Alléluia. Alléluia. Slava Bogu, Isus na tronie. Gloire à Dieu, Jésus est au trône. Amen. Amen. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Rado всех вас еще раз приветствовать Иисус Господь. Je suis très content de vous saluer une fois de plus. Jésus est Seigneur. И мы будем продолжать ту тему, которую мы в прошлый раз начали. Et nous allons continuer le thème que nous avons commencé le dimanche passé. Название было таковым «Разумеешь ли, что читаешь?» Le thème était comprends-tu ce que tu lis? Разумеешь ли, что читаешь? Comprends-tu ce que tu lis? И, конечно, как и в прошлый раз, я начал с того, что Comme la fois passée, j'ai commencé à dire в этой теме я не берусь как бы показывать, что Библия это Слово Божие, dans ce thème, je ne prends pas pour démontrer que la Bible c'est la parole de Dieu, что она вдохновена Богом. qu'elle a été inspirée par Dieu. То есть мы принимаем, что это Слово Божие. Nous le recevons que c'est la parole de Dieu. Аминь. Amen. Потому что совсем это было бы очень много времени заняло бы. Поэтому я взял совсем другой аспект. Ça aurait pu prendre beaucoup plus de temps, voilà pourquoi j'ai pris un autre aspect. И в прошлый раз мы с вами рассматривали Et la fois passée, nous avons regardé avec vous. различные воздействия Слова Божия на нашу жизнь. Nous avons vu comment la parole de Dieu peut de façon différente agir sur notre vie. И мы увидели, что оно действует на наше, оно укрепляет нашу веру, Nous avons vu qu'elle renforce notre foi, потому что вера от слышания от Слова Божьего. parce que la foi vient de ce qu'on entend de la parole de Dieu. И мы также смотрели еще о том, что это наше питание. Et nous avons également dit que la parole était notre nourriture. Слово Божье это наше духовное питание, потому что мы есть дух, душа и тело, и точно как наше тело кушает, наш дух тоже нуждается в питании. Et comme nous avons dit que la parole de Dieu c'est notre nourriture spirituelle, notre esprit a besoin de cette nourriture. La personne est composée du corps, de l'âme et de l'esprit. Et de la même manière que nous mangeons, nous avons besoin également de nourrir notre être spirituel. Аминь. Amen. И я даже говорил о том, что слово Бог специально иногда берет в Библии, мы читаем некоторые вещи, он берет в Библии такие примеры, которые являются для человека более понятным, чтобы объяснить очень сложные вещи. Et j'avais même dit que la parole de Dieu, quand nous lisons la Bible, il prend des exemples qui nous permettent de comprendre de façon facile par rapport à notre vie. И я говорил, что Слово Божие, не я говорил, потому что из Библии, что Слово Божие это также молоко. La parole de Dieu est également déclarée comme le lait. Слово Божие также принимается как хлеб. La parole de Dieu est également comparée au pain. И Слово Божие также, мы говорим, как твердая пища. Et nous disons également que la parole de Dieu, c'est comme une nourriture solide. И, конечно, мы говорим молоко и хлеб. Bien sûr que nous parlons du lait et du pain. Потому что это не самый дорогой товар или продукт, да, который... То есть молоко и хлеб, даже любой человек, который занимается сельскохозяйством, он это может иметь, так скажем. Le pain et le lait, ce ne sont pas les produits les plus chers. N'importe quelle personne, même qui est au champ, il peut les acheter. Аминь. Amen. С другими словами, Бог показывает, что Слово Божье, оно доступно. То есть человек не скажет, что у меня, я бедный, поэтому нет. То есть молоко, кто занимается фермером, то есть хоть у него там хоть одно там животное, если то молоко у него будет. Et la parole de Dieu, en parlant du lait et du pain, veut juste montrer que la parole de Dieu est accès à tout le monde. Même le fermier, il peut avoir accès au lait et également au pain. C'est ce qui est le plus facile. Amen. И Слово Божье также как хлеб, потому что хлеб это самый необходимый товар, необходимый продукт, да, вообще это первая необходимость, так скажем. Et la parole de Dieu est également comparée au pain parce que le pain c'est un des aliments qu'on en a besoin qui est très important. И я даже говорил, что для них хлеб это было настолько понятно, потому что это заходило в их рацион, постоянный рацион. Поэтому, говоря им о хлебе, сразу им понятно, что нужен хлеб. Et dans ce cas, on parlait du pain parce que le pain rentrait parmi les aliments de leur ration alimentaire. Voilà pourquoi quand on parlait du pain, ils comprenaient facilement. Amen. Amen. Что Слово Божие приравнивается к хлебу, который есть основной пищей. Et voilà pourquoi on revient encore à la parole de Dieu est comparée au pain
qui est l'aliment fondamental. E yato yesi vizia tabusim ne katolik strana dabusim tam vafriki mujambiro extratum ris dabusim ili maniok gdieta dabusim belarusi tam kartofel tam zeti tam tus asnamnoi katuri wot bies katova ludi abuch na nimo kusata tinda dabusim general dabusim pakarmila muj yani zanka kuvas dabusim vafriki ne katolik mistak muj pishol da moi votevo pakarmil tam da dabusim pregatul dalemo etu on payel no on payel znacha no no Desion payel, piche d'amo itambuil manioc, pas coucher à on touche na payel. Et comme on le dit, le pain, ça dépend des régions géographiques. En Afrique, par exemple, ça peut être le riz, ça peut être le manioc. Tu peux avoir ton mari qui est venu, tu as bien préparé, il a mangé, mais s'il n'a pas mangé le manioc, il va se sentir qu'il n'a pas bien mangé. Mais s'il a mangé le manioc, il va être rassasié parce qu'il a bien mangé. Amen. D'abord, si vous croyez, dano, gente, este kakata pisha, katuri ochin vaj na katuri ration, patisha vous segda. Il y a, comme en Ukraine, il y a toujours un aliment qui est très important dans la ration alimentaire de tous les jours. Потому что Божье приравнивается там есть молоко, есть хлеб, то есть и потом также твердая пища. Voilà pourquoi la parole de Dieu se compare au lait, ça se compare au pain et ça se compare également à une nourriture solide. То есть то без чего фактически основная пища, которую невозможно просто обойтись. Et ce dont on ne peut pas prendre le plat de base. Amen. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Поэтому Слово Божье это как пища для духовного человека, это есть молоко, это есть хлеб и это есть твердая пища. Voilà pourquoi la nourriture pour la personne spirituelle, c'est le lait, c'est le pain et c'est la nourriture qui est solide. Точно так же, как нашему внешнему человеку нужна пища физическая, также нашему духовному человеку нужна пища духовная. De la même façon que notre personne intérieure, extérieure a besoin de la nourriture physique et notre être intérieur également a besoin de la nourriture spirituelle. И мы также говорим о том, что Слово Божье помогает нам возрастать во спасении. Et nous avons également dit que la parole de Dieu nous permet de grandir dans le salut. И потому что написано в Библии, что как новорожденные младенцы, что мы возлюбили чистое молоко, как Слово Божье, что мы возрасти нам во спасение. То есть мы можем возрастать во спасении. Et comme il est écrit dans la Bible, comme un nouveau-né qui doit aimer le lait pur, nous devons également aimer ce lait parce que nous devons grandir dans le salut. Нужно сражаться и возрастать во спасение. Et nous avons besoin de nous combattre et puis de grandir dans le salut. Не нужно принимать спасение как такой факт, что оно у меня уже есть, а ничего страшного, живу как хочу, творю, что хочу, все равно я уже спасен. Нет, это, так скажем, я верю так, что это неправильно. Et nous ne devons pas dire que j'ai le salut, c'est quelque chose qui est déjà acquis, je peux vivre comme je veux, je ne veux pas le perdre. Non, moi je ne crois pas de la sorte. За спасением нужно сражаться. Pour le salut, tu dois te combattre. Как я об этом часто говорю в Библии, это слова из Библии. Comme je le dis souvent, ce sont les paroles bibliques. О спасении написано, Il est écrit par rapport au salut мы спасены, et que nous sommes sauvés. мы спасаемся, Nous sommes dans le processus d'être sauvés du salut и вы будете спасены. et que vous serez sauvés. Вот. Это все об одном и том же спасении. Et tous ces trois montent pas toujours du même salut. Другими словами, En d'autres да, мы уже спасены. Oui, nous sommes déjà sauvés. Это факт, потому что Иисус совершил уже спасение. C'est un fait. Jésus a déjà fait passer. Но с другой стороны, De l'autre côté, мы спасаемся, nous sommes dans le processus потому что d'être мы sauvés живем еще в этом мире. parce que nous vivons encore dans ce monde. И мы должны стараться сохранить то, что мы получили от Бога. Et nous devons tout faire pour conserver ce que nous avons reçu de la part du Seigneur. Вот если у меня есть такая ручка, хорошая ручка, Si j'ai ce stylo qui est un bon stylo, и я, допустим, подарю, тебе дарю, si je te le donne en cadeau, как спасение? Библия говорит, что спасение – это дар. et comme il dit dans la Bible que le salut c'est un don, Подарок. c'est un cadeau. Французский, окей. Я думаю, что надо было перевести. Хорошо. И если сейчас Si maintenant, ты возьмешь эту ручку, ты
hivyo uraniayesh Pardon? on upal Je te donne ce stylo et tu le fais tomber. suchana on Et upal par hasard, il est tombé. aliza padimisi beturushku Et Elisa soulève, prend ce stylo. vipanimia chetu esfot on material eto padara katuri yeye mudal Vous comprenez, il a perdu le cadeau que je lui ai fait. zabota ob etom padarki eta ujeni maya zadacha Le fait de s'occuper de ce cadeau n'est plus de mon ressort. kto zaboti sa shtobui shibi ruchka ni upala liji ni ktoni ukrali tu ruchku eta uje bagdana tu ya yemu padaril on dojen uje sam zaboti sa shibi sakranit etu ruchku Qui doit tout faire pour ne pas perdre ce cadeau que je lui ai donné? eta ce yevo stylo? atvetsenas C'est la responsabilité de Bagdan. no ya patomo Et moi, par la suite, я спрошу с него Богдан помнишь я когда-то тебе давал ручку она у тебя еще есть je vais lui demander, Bagdan, tu te rappelles, je t'avais déjà donné un stylo. Est-ce que tu l'as toujours? то есть вот моя задача со временем требовать об этом Et moi, ce que je dois faire avec le temps, lui demander cela. но его задача сделать все чтобы сохранить для этого нужно чтобы была хорошая компания не компания воров вы понимаете то есть чтобы он не окружался там те которые могут воровать у него он в кармане смотри чтобы там не были дырки в кармане то есть это все его задача Et sa responsabilité de s'en occuper pour qu'il ne perde pas, qu'il soit bien entouré, qu'il ne soit pas des voleurs, qu'il n'y ait pas des poches qui sont trouées. амен Amen. ну спасибо за мою ручку Merci pour mon stylo. что такие дарю Voilà, je te le donne, спрашиваю Cardo. через время Avec le temps, je te le demanderai. Амен. Вот маленький пример о нашем спасении. Как по-детскому, но вот о чем спасение. Что Библия говорит нам о спасении. Et ça, c'est un exemple, c'est pour qu'on puisse comprendre. C'est de la sorte que la Bible nous parle du salut. Это важный момент, потому что из-за этой темы некоторые группы христиан C'est très important parce que pour ce thème, un groupe de chrétiens, они живут как хотят, творят, что хотят, говорят, что все равно мы уже спасены. ils vivent comme ils veulent, ils font ce qu'ils veulent, disant que nous sommes déjà sauvés. Да, вы спасены. Oui, vous êtes sauvés. Потому что Иисус умер на кресте, именно это вы спасены. Et parce que Jésus est mort sur la croix, et en cela, vous êtes sauvés. Но ваша жизнь Mais votre vie должна делать все, чтобы сохранить то, что Иисус совершил на кресте. doit tout faire pour conserver ce que le Seigneur a acquis sur la croix. Аминь. Amen. Поэтому Слово Божье помогает нам возрастать, то есть оставаться в этом в рамках спасения. Voilà pourquoi la parole de Dieu nous aide à grandir, à rester dans le contexte du salut. И я также говорю, что Слово Божье помогает нам держать победу над грехом. Et j'avais également dit que la parole de Dieu nous permet d'avoir la victoire sur le péché. Я показал очень так ясно, показал, что есть грех в нашей плоти. Et j'ai montré de façon Плоти, claire плоти, я не знаю, как правильно. qu'il y a Плоти, le да? péché dans notre chair, Ну, то есть, потому что Библия говорит нам, что есть дела плоти. parce que la Bible déclare qu'il y a les œuvres de la chair, Но также есть внешние, которые дьявол атакует нас. et il y a aussi ce qui est de l'extérieur que le diable nous attaque. И это разные вещи. Ce sont des choses qui sont différentes. С делами плоти Avec les œuvres de la chair, мы должны побеждать. делами nous плоти. devons avoir la victoire. То есть мы уповаем на Бога, просим Бога сил, но мы должны сражаться постоянно с нашей натурой плотской. Et nous devons demander de l'aide au Seigneur, mais nous devons combattre avec notre nature humaine. Потому что наша плотская натура, Parce que notre nature humaine, ты ее до конца не победишь до смерти. tu ne vas jamais la combattre, la vaincre jusqu'à la fin de ta vie. Дела плоти известны, Библия говорит. Les œuvres de la chair sont connues. Это в Галатам написано. Il est écrit dans le livre de Galates. Мы можем только духом своим поработить или же поставить плоть в повиновение или же в послушание духу. Et seulement au travers de notre esprit, nous pouvons tout faire pour que notre chair puisse être au contrôle de notre esprit. Но сказать, что я уже победил плоть. Mais dire que j'ai déjà vaincu la chair, Поэтому ты победишь плоть, когда ты умрешь, когда плоть не будет жить именно на самом деле. Тогда ты победишь плоть, тогда плоть все, она же не нужна. Пока ты имеешь дыхание, плоть всегда будет при тебе.
et tu vas convaincre de façon totale la chair. Quand tu seras mort, comme ça la chair ne pourra plus agir. Mais par contre, tant que tu es encore vivant, tu dois combattre la chair. Поэтому дела плоти, они нас, так сказать, не то что сопровождают, они за нами, как бы они постоянно с нами. То есть куда бы я ни пошел, моя плоть, она при мне. Les œuvres de la chair sont toujours avec moi où je vais. Parce que là où je vais, ma chair est toujours avec moi. Поэтому важно, чтобы мой дух всегда тоже был на должном уровне. Voilà pourquoi c'est très important que mon esprit soit également à un bon niveau. Для того, чтобы с постоянством держать плоть как в ежовых рукавицах. Et pour avoir le contrôle permanent sur la chair. Amen. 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 Ну, дела плоти, время от времени они будут питаться, как бы, дать о себе знать. Les œuvres de la chair de temps en temps vont chercher à donner des signes pour ressortir. Но дух, Mais l'esprit, который получает правильное питание, qui reçoit une bonne nourriture spirituelle, сможет с постоянством удерживать это. peut de façon permanente avoir le contrôle sur cela. Amen. Amen. Это то, что Бог хочет. Et c'est ce que le Seigneur veut. И также Et de la même есть façon, Слово Божье помогает нам сражаться против нашего внешнего противника. et la parole de Dieu nous aide également à nous combattre contre notre ennemi extérieur. То есть внутренний противник это мы сами, это наше я, это наша плоть. Et l'ennemi intérieur, c'est nous-mêmes, c'est notre moi, c'est notre être intérieur. Внешний это дьявол и его демонов и бесов и так далее. Et l'extérieur, c'est le diable avec ses anges, avec ses démons. Поэтому, когда дьявол тоже приходит извне, чтобы атаковать нас, или как, по примеру, он атаковал Иисуса Христа, Et voilà pourquoi quand le diable vient de l'extérieur pour venir nous attaquer comme il avait attaqué Jésus-Christ, важно, чтобы у тебя было слово, с помощью которого ты сможешь просто преодолеть или же, как сказать, атаковать его натиск. et voilà pourquoi tu auras besoin de la parole de Dieu quand il va venir t'attaquer pour que tu puisses le tenir ferme Или же вытеснять его, ou bien le faire sortir как Иисус Христос сделал. comme Jésus l'avait fait. Но смотрите, Mais regardez, если si jamais мысль пришла. Если с делами плоти si avec les œuvres de la chair, наша плоть постоянно при нас, notre chair est constamment avec nous, мы от нее не избавляемся. nous ne pouvons pas la laisser. Везде, где ни находился, моя плоть при мне. N'importe là où je peux me trouver, ma chair est toujours avec Когда moi. дьявол атакует тебя, Et quand le diable t'attaque, Библия говорит, la Bible déclare, это слова написано в Луке 4 главе, когда искушение Иисуса Христа в пустыне. et c'est écrit dans l'évangile de Luc, le chapitre 4, quand Jésus était tenté dans le désert, То дьявол отошел до времени. et que le diable est parti pour un certain temps. Если с плотью, плоть, она всегда при нас, плоть, Et si la chair, elle est constamment avec nous, то когда мы иногда отражаем стрелы лукавого или дьявола, его атаки, et quand nous arrêtons la flèche ou bien les attaques du diable, то иногда он от нас именно уходит, то есть он отходит, прямо отходит от нас. parfois il peut nous laisser, il part de nous pour un certain temps. Ну, на время. Mais pour un certain temps. А плоть на время не отходит от нас. Mais la chair, tu ne peux pas la laisser pour un certain temps. Поэтому с чем нужно часто бороться, лишь на что нужно больше обращать внимание, когда мы Voilà pourquoi сражаемся. en quoi nous devons faire attention quand nous sommes en train de combattre На нашу плоть, потому что c'est она всегда при notre нас. chair, parce qu'elle est toujours avec nous. Поэтому временами Voilà pourquoi de temps en temps, нам кажется, что это дьявол атакует нас. nous avons l'impression que c'est le diable qui nous attaque. Но это наша плоть. Mais c'est notre chair. Потому что Parce que то, что находится в нашей плоти или плоти, ce qui se trouve dans notre chair, хотя это дело плоти, bien que ce sont les œuvres de la когда chair, оно начинает проявляться, quand elles commencent à ressortir, дьявол может это использовать, le diable peut utiliser cela чтобы найти как причину или дверь
vrivаться в твою судьбу, в твою жизнь. pour trouver une porte pour rentrer dans ta destinée. Но повторяю, Mais je répète, Библия говорит нам, противостаньте дьяволу твердой вере, и что он убежит. Он может уйти, дьяволу. la Bible déclare que tu dois résister avec une foi ferme et le diable peut fuir de toi. Но плоть, противостань. Mais la chair, même si tu te mets contre elle, Она при тебе. elle est toujours avec toi. Поэтому дух должен быть сильным всегда. Voilà pourquoi l'esprit doit toujours être fort. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Плоть всегда при нас, но дьявол иногда уходит. Но поэтому La chair- большие сражения La chair est toujours avec nous. Le diable parfois part. Voilà pourquoi les grands combats и большинство сражений, et la plupart des combats que nous которые avons мы ведем, et que nous menons, и когда мы кричим «Дьявол во имя Иисуса Христа! Дьявол! Дьявол!», quand nous crions le diable au nom de Jésus, diable, diable, большой процент – это не дьявол, un grand pourcentage, ce n'est pas le diable, это наша плоть. c'est notre chair. Это дела нашей плоти. Ce sont les œuvres de notre Мы просто chair. не распознаем. Voilà pourquoi nous n'avons pas reconnu. Или же эта дверь нашей плоти настолько широко открыта, что дьявол уже именно там заходит, ну, то есть даже обувь не снимая. Ou bien la porte de notre chair est tellement ouverte que le diable rentre sans enlever les chaussures. Как у себя дома. Il vient comme chez lui à la maison. Но мы должны понимать одно. Nous devons comprendre une chose. Это постоянно, даже апостол Павел говорит, он даже говорил, кто меня избавит? Même l'apôtre Paul disait, qui va me délivrer? Потому что он тоже делает то, что хочу. Не делаю то, что не хочу, делаю. То есть он тоже плоть был. Он тоже говорит, ну кто? А никто не избавит от плоти. Il dit, ce que je veux, je ne fais pas. Ce que je ne veux pas, je fais. Et il voulait qui pouvait le délivrer de la chair. Personne ne peut le délivrer. Плоть всегда порабощается духом. La chair est toujours mise en esclavagisme par l'esprit. Аминь. Amen. Аминь. Аминь. Поэтому если мы поймем эту грань, эту тонкую грань очень внимательно, то некоторые, даже наши молитвы изменятся, даже некоторые проблемы, они решатся, потому что мы поймем, это плоть. А с плотью я должен заниматься своим характером, своей, как сказать, ну, заниматься собой. Они гоняют бесов, которых нет. Et si nous comprenons cela, nous allons changer même la manière de prier parce que nous allons comprendre que nous devrons avoir le contrôle sur notre chair, ses caractéristiques, comment les anéantir. Я не говорю, что нет бесов. Вообще бесы есть. Je ne dis pas qu'il n'y a pas de démons, les démons Но existent. большинство вещей, если мы сможем своей плотью нормально сделать, то мы просто эти двери закроем. Dans la plupart des cas, si nous avons le contrôle sur notre chair, nous pouvons fermer les portes, nous pouvons fermer ces choses. И дьявол будет приходить все равно. Et le diable va toujours venir. Время от времени он приходит. De temps en temps, il vient. Мы посражались, Et nous en avons combattu. твердой веры, Nous sommes restés avec une foi ferme он убежал. et il fuit. de Он nous. убежал. Какое-то время у Il нас... fuit avec un certain temps. Но в это время плоть остается у нас. Pendant ce temps, la chair reste avec nous. Поэтому нужно больше обращать внимание на нашу плоть, Voilà pourquoi il faut mettre beaucoup plus d'attention sur notre а не chair. искать дьявола везде, Pas juste rechercher le diable partout, даже где его нет. même là où il ne se trouve pas. Хорошо. Временами даже дьявол говорит, Господи Боже, ну зачем, я же там ни при чем. De temps en temps, le diable dit, mais Seigneur, moi, qu'est-ce que je fais? Je ne suis même pas là-bas, je n'ai rien fait. Я давно к нему даже не заходил. Ça fait longtemps que je ne suis même pas rentré chez lui. Он сам там постоянно дьявол. Я давно к нему даже не Lui, c'est lui заходил. qui dit, diable, diable. Moi, depuis longtemps, je ne suis même pas parti le voir. Поэтому Бог, Слово Божье дает нам победу над сатаной, над дьяволом, мы просто побеждаем и изгоняем его. Voilà pourquoi la parole de Dieu nous donne la victoire sur le diable, sur le démon, et nous le chassons de cette façon. Аминь. Amen. Это такой маленький обзор того, что мы в прошлый раз как бы проходили. C'est un petit résumé de ce que nous avons partagé la fois passée. Потому что наша тема, Parce que notre thème, я не забываю, je n'oublie pas, разумеешь ли, что читаешь? comprends-tu ce que tu lis? Разумеешь ли, что читаешь? Comprends-tu ce que tu lis? Разумение La compréhension, – это не просто знание. ce n'est pas juste la connaissance. И как я говорил в прошлый раз, разумение – это откровение от Бога. Comme j'avais dit la fois passée, la compréhension, c'est la révélation que tu reçois de la part du Seigneur. Если резко Et si de façon directe, выключить все освещение в этом зале, si on éteint de façon immédiatement la lumière dans cette salle, и будет, допустим, умно, как темень, просто мрак здесь будет, il y aura vraiment obscurité, l'obscurité ici, то
Возможно, я не увижу стулья, возможно, некоторые вещи я не увижу здесь. Certainement, je ne verrai pas certaines choses, je ne verrai pas la chaise. И когда свет включат, Et si on allume la lumière, я эти вещи, я их увижу. je reverrai ces choses parce que je vais les voir. В этом мне очень нравится перевод с книгу «Откровение» En cela, j'aime la traduction du livre Révélation на украинском языке. en langue ukrainienne, Вскрытие. Skritya. Вскрытие, c'est comme открытие, да? Ce que tu as découvert. C'est-à-dire que la découvrir, la découverte. Знаете, то есть оно было закрыто, и C'était fermé, c'est devenu ouvert, donc on a découvert. это как откровение. C'est comme la révélation. Когда мы получаем откровение от Бога, Quand nous recevons la révélation de la part du Seigneur, речь не идет о том, что этого никогда не было. on ne parle pas de ce qui n'a jamais existé. Ну, она уже была там. Cette chose existait déjà. Бог об этом уже там открывал. Le Seigneur avait déjà ouvert ça. Просто Seulement, твои и мои глаза, они были удержаны, они были закрыты. tes yeux et mes yeux étaient fermés pour cette chose. Откровение это словно Бог дает свет. La révélation, on peut dire, c'est comme le Seigneur te donne la lumière. Там, где было темно. Là où il y avait l'obscurité, Если тут, как я говорю, очень сильно темно, comme je dis ici, vraiment, il y a l'obscurité ici, и эти стулья я их не вижу, et que je ne vois pas ces chaises, и включили свет, я их теперь увидел, et on allume la lumière, et je les vois maintenant. свет не появились, потому что стулья не появились, потому что свет появился, стулья уже были здесь, просто свет помог мне понять, или же увидеть, что, оказывается, тут стулья были. La chaise n'a pas apparu parce qu'il y a eu la lumière, non. La lumière m'a permis de voir qu'ici, il y avait déjà une chaise. Поэтому Слово Божие – это свет стези мои, это свет, который помогает нам видеть. Voilà pourquoi la parole de Dieu, c'est la lumière qui nous permet de voir. Поэтому, когда мы читаем Слово Божие, Voilà pourquoi quand nous lisons la parole de Dieu, оно дает нам откровение elle nous donne la révélation о Боге. au Seigneur. Оно открывает нам многие вещи, которые были, но просто мы еще не верили в это сильно, потому что для нас это было еще закрыто. Et nous ouvre des choses qui existaient, que nous ne croyons pas, mais que nous voyons maintenant. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому для того, чтобы разуметь или же получить откровение о том, что мы читаем, Voilà pourquoi pour comprendre ou bien avoir la révélation de ce que nous lisons, самый важный аспект, l'aspect le plus important, самый важный, просто чтобы идти и мы запомнили, je veux que toi et moi qu'on retienne que l'aspect le plus important, чтобы правильно понимать то, что мы читаем. pour très bien comprendre ce que nous lisons, То, что важно, чтобы вы могли понимать то, что вы ce читаете. qui est important que vous compreniez ce que vous lisez. Вы знаете, это что? Vous savez c'est quoi? Нужно читать. Il faut lire. Не очень сильное откровение, да? C'est pas une grande révélation. Вы, наверное, ждали что такое другое. Vous avez attendu peut-être à autre chose. Вот, то есть, чтобы мне понимать то, что я читаю, я хоть должен начинать читать. Pour comprendre ce que je lis, je dois commencer quand même à lire. Потому что если я не читаю, Parce que si je ne lis pas, как сказать, а что мне Бог откроет? qu'est-ce que le Seigneur va m'ouvrir? Поэтому нужно начать Voilà pourquoi il faut commencer с того, что ты, по крайней мере, читаешь. du fait que tu commences quand même à lire. Точно, как говорят, что нам нужно, чтобы я хочу научиться молиться, чтобы была сильная молитва, знаешь, чтобы просто я молился эффективно, чтобы просто научиться молиться. Просто начни молиться. Comme on le dit, je veux prier de façon effective. Qu'est-ce qu'on dit? Il faut juste commencer à prier. Начни молиться. Commence à prier. Мне нравится наша пословица. J'aime notre proverbe. Аппетит приходит время, L'appétit vient quand tu manges. on mange. Начни кушать, аппетит придет. Commence à manger, l'appétit va venir. Я хочу иметь аппетит, я хочу иметь аппетит. Je vais avoir Не l'appétit. хочу je vais avoir пробовать, l'appétit. ничего. Ну, Tu ne fais rien. жди. Mais attends, Такие простые вещи говоришь нам. Ну, tu dis, tu parles des choses aussi simples. это важно. C'est très important. Это фундамент нашей C'est жизни. le fondament. Поэтому Слово Божье нужно минимум начинать его
читать. Voilà pourquoi le minimum, il faut commencer à lire la parole de Dieu. Я помню, когда я учился на пасторской курсах в Киеве, Je me rappelle quand j'étudiais dans les cours des pasteurs à Kiev, были такие пасторские курсы, и один из профессоров, который приехал, il y avait les leçons destinées aux pasteurs et un des professeurs qui était venu. он пришел, открыл книгу, я Исаия, там где говорит, что там было Езекииль, там где вода из крама спускалась, и вода поднималась. Он говорит, давайте прочтем этот где-то стих, там где-то стихов, где-то 15-20, прочитаем. Et il est venu, il a ouvert le livre d'Ézéchiel, là on disait à l'eau qui descendait du crâne, qui montait, qui descendait. Il a dit on va lire au moins 15 versets. И мы все, знаете, мы начали читать, потому что такие места очень сложно в понимании, да, всегда, знаете, ну как он же, как его, доктор там. Et nous avons commencé à lire, vous savez, c'est Богословие. difficile à lire, mais lui c'est un docteur par rapport à la loi, par rapport à la théologie. И мы прочитали все. Et nous avons tous Читаем, lu. читаем, Nous читаем. lisons. Он говорит, знаете, почему я вас просил прочитать? C'est pourquoi je vous ai demandé de lire. Ну, как, наверное, сейчас ты объяснишь. Ну, как. Nous nous avons dit peut-être tu vas nous expliquer. Нет, просто Иди, потому что, когда мы читаем, иногда открывается. Но сейчас пока не открылось. Il dit c'est parce que quand nous lisons, parfois ça s'ouvre, mais maintenant c'est pas encore révélé. Все, и прошли. C'est tout, et on Знаете, continue. я для себя запомнил это, и очень интересно. Et je me suis Простой rappelé de пример. ça. Он говорит, просто иногда открывается, когда читаешь. Et il y a des choses qui s'ouvrent quand tu lis. Итак, прежде всего нужно читать Слово Божье. Et il faut commencer à parler la parole de Dieu. Amen. Amen. Для того, чтобы получить от Бога откровение, нужно читать и нужно понимание. То есть чтение и понимание и дает откровение. Pour avoir la révélation de la parole de Dieu, il faut lire et comprendre. La compréhension et la lecture, c'est ça qui donne la révélation. И так как Слово Божье это не роман, Comme la parole de Dieu n'est pas un roman, это не просто историческая книга, c'est pas juste un livre historique, потому что Слово Божье это также историческая книга. Но я говорю, это не просто для нас. parce que la parole de Dieu est également un livre historique. Mais pour nous, c'est pas juste un livre Это historique. Бог, который говорит, C'est Dieu qui parle. то нам нужно, приступая, просить у Бога молитвенно, Боже, помоги мне. Commençant à lire, nous devons demander au Seigneur de nous aider. Дух Святой, помоги. Esprit Saint, aide-moi. Потому что, послушай, если тут среди нас Бог даст благодать, кто из вас книги начнет писать, Vous savez, parmi nous, si le Seigneur donne la grâce à quelqu'un qui va commencer à écrire un livre, пусть Бог благословит, пиши книгу. И Если у тебя на сердце Сеньор было писать книги, я тебе говорю, пиши во имя Иисуса Христа, si пиши. tu avais à cœur d'écrire un livre, je dis écris le livre au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Денис, пиши книгу обязательно. Денис, Пиши, écris un livre, пиши книгу. écris. Хорошо. Пиши книгу, пиши Écris un обязательно. livre. Пиши книгу. Écris un livre. Итак, Et voilà. Богдан написал какую-то книгу. Bagdan a écrit un livre. Брат, ну, Богдан написал какую-то книгу. Bagdan a écrit un livre. Вы ручку подарили теперь, знаете. On lui a déjà fait cadeau d'un И stylo. вот, я покупаю эту книгу, Et moi, j'achète ce livre и я читаю. et je lis le livre. Мне что-то не очень понятно. Et il y a des choses que je ne comprends pas. Ну, честно, вот, кто сможет мне честно помочь? En vérité, qui peut m'aider en cela? Это автор, ну, C'est l'auteur. знаете, простой пример, да? C'est un exemple simple. Слишком просто, да? Сказать сегодня, simple, пастор, ну vous ты avez хочешь dit, такие пастор. большие откровения, давай нам. Donne-moi de grandes révélations. Это большое откровение. C'est une grande révélation. Потому что именно он мне может помочь. Parce que c'est lui qui peut m'aider. Потому что он скажет, что он имел в виду, писав то, что он написал. Parce qu'il va expliquer à quoi il faisait référence quand il écrivait ce qu'il a écrit. Поэтому мы просим у Бога, у Духа Святого помощь, когда мы читаем. Voilà pourquoi nous demandons à Dieu, à l'Esprit Saint de l'aide quand nous lisons. Есть временами, когда наши глаза не закрыты. Il y a des temps quand nos yeux sont fermés. Если мы помним историю Авраама, Si on se rappelle l'histoire d'Abraham или же историю Агара, ou bien l'histoire de Agar, которая была наложницей, да? Как Сары, да? qui était la servante de Sarah, Наложница Сара. И потом, сервант которая Сара. стала матерью Измаила. et puis elle est devenue la mère d'Ismaël. Написано, что когда они ушли с Измаилом, Et il est écrit quand ils sont partis avec Ismaël, то есть Агар и Измаил, Agar et Ismaël, они пришли в то место, где ребенок начал как жаждать. et ils sont arrivés dans un endroit où l'enfant avait vraiment soif. И ребенок плакал. Et l'enfant pleurait. И там ничего не было воды. Il n'y avait pas d'eau tout autour.
И она говорит, я не могу увидеть смерть своего ребенка. Elle a Она dit- поставила ребенка далеко, она отошла. Elle a dit, je ne peux pas voir la mort de mon enfant. Elle a laissé l'enfant, elle est partie de l'autre côté. И потом Бог пришел, дал ей ответ. Et le Seigneur est venu pour donner la réponse. И написано там, что Бог открыл ее глаза, Il est écrit que le Seigneur lui a ouvert les yeux и она увидела источник. et elle a vu la source d'eau. Аминь. Amen. То есть иногда мы читаем Библию, наши глаза, они закрыты. Parfois, nous lisons la Bible, nos yeux sont fermés. И Бог может нам открыть глаза. Et le Seigneur peut nous ouvrir les yeux. Аминь. Amen. И об этом тоже написано у пророка Исаии. Il est écrit également dans le livre du prophète Что иногда наши Isaïe. ухи, иногда они даже ухо наше, оно закрыто иногда. Parfois, nos oreilles sont fermées. И Исаия говорит, Исаия 50, стих 5. Isaïe 50, le chapitre 5. Chapitre 50, verset 5. Le chapitre 50, verset 5. Господь Бог открыл мне ухо. Le Seigneur l'Éternel a ouvert mes oreilles. Извините, неужели Исаия не слышал? Et quoi? Ça veut dire que Isaïe n'écoutait pas? Исаия, он не был глухим. Isaïe n'était pas, c'était pas un sourd. Он мог слушать, когда люди разговаривают. Il pouvait entendre quand les gens parlaient. Но когда Бог говорил ему, Mais quand le Seigneur le parlait, чтобы услышать, pour qu'il puisse нужно, чтобы écouter, Бог открыл этот слух, духовный слух. pour entendre le Seigneur, il fallait que le Seigneur puisse ouvrir l'entendement spirituel. Аминь. Amen. Точно так и мы с тобой, De la même façon, toi et moi, читая, nous lisons чтобы понимать, pour comprendre. нужно, чтобы Бог открыл наши глаза, Nous avons besoin que le Seigneur ouvre nos открыл yeux, наши уши, qu'il ouvre nos oreilles, чтобы мы услышали то, что Он хочет нам сказать, читая то, что мы читаем. pour que nous puissions entendre ce qu'il veut quand nous lisons ce que nous lisons. Аминь. Amen. Ваше или же мое чтение Библии бесполезно, Ta lecture et ma lecture, elle est sans utilité если мы себя не задаем с такими тремя вопросами. si on ne se pose pas les trois questions suivantes. Читай что-то конкретно. Quand tu lis quelque chose de façon concrète, Первый вопрос, который ты должен себе задать. la première question que tu dois te poser, О чем говорит Библия в этом? par rapport à ce que je lis, de quoi parle la Bible? Не то, что я вижу. Ce n'est pas ce que je vois. Вот, о чем Библия? Что Библия говорит в этом? Qu'est-ce que la Bible parle de ce que je lis? Второй вопрос. Deuxième question, Что Бог хочет мне говорить через то, что я сейчас читаю? qu'est-ce que le Seigneur veut me dire par rapport à ce que je lis maintenant? И третье. Troisième question, Что должно измениться, чтобы мне применять того, что я прочитал? qu'est-ce qui doit être changé pour que je puisse mettre en application ce que je lis? То есть первый. Première question, О чем говорит Библия? de quoi parle la Bible de ce que je lis? Второе. Deuxième, Вот. Из этого вот. Потому что мы должны понимать, что между написанием Библии и нашему с вами времени, и нашим временем сейчас, nous devons comprendre que depuis qu'on a écrit la Bible et de nos temps aujourd'hui, много времени прошло. il y a beaucoup de temps qui s'est écoulé. В это время и эпоха, много прошло, много эпох. Есть la révolution industrielle, как называется, научный, как, прогресс, да? Научный прогресс. De tout ce temps, il y a eu beaucoup d'époques qui se sont passées. Il y a eu la révolution industrielle également. То есть есть много вещей. Il y a beaucoup de choses qui se sont passées. Поэтому некоторые вещи Voilà pourquoi certaines choses писались именно в то время, qui s'écrivaient en ce temps, учитывая c'était en prenant en considération уровня, как сказать, знания или же их понимание le niveau de compréhension et de connaissance в то время. de ce temps-là. Допустим, вот, Par exemple, в то время, когда гость, допустим, смотрим пример Авраама, когда он сидел, on prend l'exemple d'Abraham quand il était assis. и он увидел три человека, которые ходили, среди них один был Бог. Il a vu trois personnes qui passaient. Parmi ces personnes, il y avait un Он qui était Dieu. пригласил гостеприимство, умыл, ну, то есть есть И гостеприимство в то время.
Il les a invités et puis il a lavé leurs pieds. Gab se Il prin les a sau tot reçus. vreme ce za kuluchala skara gospel kot is dalli nu dalni putnik ya L'hospitalité, en ce temps, quand quelqu'un buila venait de loin, vada vozle ukoda doma amuvale nogitus ili eta slugi dilali istabil munie очень дорогой мне человек я мог сам в знак почтения омывать ноги моим гостям. l'hospitalité en ce temps, que devant la maison, il y avait toujours un vase avec de l'eau. S'il y avait des gens qui venaient de l'extérieur, c'est moi qui lavais les pieds si ce sont des personnes que j'honore, ou bien mon esclave pouvait laver aussi les pieds. Теперь, вот, ты прочитал такое место Писания. Bon, maintenant, tu as lu ce genre de passage biblique. И к тебе заходит в гости брат. Et il y a un frère qui vient te rendre visite. Вы понимаете, вот. Vous comprenez? А брат все, разувайся, что же делать? Ok, frère, enlève les chaussures. Сейчас, ноги Maintenant, буду мыть. je vais te laver les pieds. Вот. В то время это было правильно, учитывая культура, контекст, время. En ce temps, par rapport au temps, par rapport aux cultures, par rapport au contexte, c'était quelque chose qui était normal. В наши дни, Dans nos temps, читая ту же самую историю, lisant la même histoire, ты сможешь, заходи, пожалуйста, эту чайку, колбасу. Вы понимаете, в чем разница? То есть гостеприимство, ну, заходи, пожалуйста, присаживайся, как дела, нормально, ну, чайку будешь, я проходи мимо, ну, тогда проходи мимо дальше. Ладно. dans notre temps, l'hospitalité, quand la personne vient, tu dis bonjour, rentre, je te vends le thé. Tu étais de passage, oui, continue à То passer. есть, что то, это было гостеприимство, En ce temps, c'était aussi l'hospitalité. но в наше время такое гостеприимство тебя не поймут просто. En notre temps, tu ne peux pas appliquer la même hospitalité parce que les gens ne vont pas te Поэтому, comprendre. когда ты читаешь Библию, Voilà pourquoi tu lis la Bible, нужно понимать, что есть призма многих поколений, которые прошло уже. tu dois comprendre qu'il y a eu un prisme de beaucoup de générations qui est déjà И passé. как я могу применить то же самое слово, которое написано уже тысячи лет назад, в нас сейчас? Comment je peux utiliser la parole qui a été déclarée beaucoup de générations dans nos temps maintenant. Вот важный момент, вот ключ. Voilà la clé. Поэтому я читаю, Voilà pourquoi je lis и я спрашиваю, et je me pose la question. что Бог хочет мне сказать именно вот сейчас, в наше время и в моей ситуации, как я живу. Quand je lis, je me pose la question, qu'est-ce que le Seigneur veut me dire maintenant, en ce temps, dans ma vie personnelle et comment je vis. Amen. Amen. Вот что является, то есть что он хочет именно мне сказать, но сейчас, вот в это время. Voilà pourquoi on se pose la question, qu'est-ce qu'il veut me dire maintenant, en mon temps là. Ударили тебе одной, ну как, щекой, да, или как там, да? По щеке, поставь другую. On t'a frappé par une joue, tu donnes aussi l'autre joue. Ну, нужно понимать также контекст исторический. Il faut comprendre le contexte historique. Попросили тебе идти одной поприще, ты иди двумя поприщами. On t'a dit de faire un chat, tu as fait deux pas. Поприще это было определенное расстояние, Le pas, c'était une certaine distance. которые по тому времени они были под иго, ну, под гнетом Рима. En ce temps, ils étaient sous La domination des Romains. la domination du peuple romain. Поэтому любой солдат, ну, потому они часто путешествовали, воевали, поэтому он имел право взять любого еврея и попросить, вот, это расстояние неси мне мою сумку, это было его законное право, просить, вот, пожалуйста, вот, мою сумку я, все, неси. И вот, ты должен быть неси, это его законное право. По крайней мере, одно поприще. Voilà pourquoi n'importe quel soldat romain avait le droit de prendre un hébreu, lui dire, bon, cette distance-là, tu prends, tu vas porter mon sac ou bien tu vas porter ma tunique. А Иисус говорит, Et Jésus déclare, так как они над нами господствуют, et la même manière qu'ils avaient le contrôle sur vous, будьте смиренными. vous devez être des gens qui sont humbles. Тебе просто одной, On te demande de faire une certaine это distance. расстояние маленькое, ну, C'est une пронеси. petite Ты distance. возьми еще раз сделай ему Et tu еще dois добрее. faire encore une deuxième. Ну, в наши дни, во-первых, нету этого как сказать, этого ига у нас, ни у тебя, ни у меня нету этого ига. En notre temps, il n'y a pas cette domination des soldats romains. Вот как мне применить к себе? Допустим, читать такое. Et comment je peux appliquer cela en moi quand je vais le lire?
Поэтому не нужно просто буквально читать и нужно просить у Бога разъяснение, понимание. C'est pas juste, il suffit de lire, il faut demander au Seigneur la compréhension et la connaissance. Речь там просто идет о том, что ты Là-bas, должен on все parle стараться, чтобы избегать конфликтов. Que tu dois tout faire pour éviter des conflits. Особенно с властными, которые имеют власть, которые имеют pouvoir. Да, не духовную власть, а начальство. Surtout avec les autorités. Ты сам просто себе делай это, если ты можешь сделать еще даже больше, лучше сделай еще больше. Si tu te demandes de faire ceci, tu peux faire encore un autre, tu fais encore plus meilleur. Все. Et c'est tout. Это просто понимание Библии. C'est juste la compréhension de la Bible. Амен. Amen. Амен. Amen. Как мне молодежь часто спрашивают, у них один такой вопрос у молодежи всегда. Comme les jeunes me posent toujours la question, ils ont toujours une même question. Они сами обычно это не женатые спрашивают. Souvent, ce sont ceux qui ne sont pas mariés. Пастор, я иду с женой Parce que je vais avec ma femme. ночью. La И nuit. всегда такую ситуацию, Et sur мы toutes идем les ночью, situations, je vais la nuit. и там напали, и бьют мою жену, и вот начинают нас бить. Et il y a des gens qui sortent sur nous et commencent à Я taper говорю, ma femme. почему в такую темную место идете только вдвоем? Pourquoi dans cet endroit sans vous allez seulement, tu vas avec ta femme? Знаете, они всегда такие, это обычно те, которые, я не знаю, почему всегда вот такой вопрос. Я ночью там напали, и что мне, посоветуй другую. Et souvent, c'est des gens qui sont célibataires qui donnent ces exemples. Et qu'est-ce que je fais si on tombe sur nous comme ça? Я им отвечаю. Je leur réponds. Я не знаю, камера снимает, ну ладно. Я им отвечаю. Je leur réponds. Если Si ты поставишь еще другую щеку tu donnes encore l'autre joue и побили твою жену, et qu'on a tapé ta femme и она ко мне придет, et qu'elle vient me voir, я тебя сам побью. et moi-même je vais te frapper. Амен. Amen. Амен. Amen. Другими словами, о En чем речь d'autres mots, идет? de quoi on parle? Если ты сможешь избегать конфликта, Si tu peux насколько ты сможешь éviter избегать les конфликта? conflits, Если просто тот факт, что тебя ударили здесь, ты поставил вторую, он ударил, потому что обычно в той культуре, если тебя ударили, ты не сдал сдачу, второй раз ударили, тебя считали как, извините. Хотели слово сказать, но что, Боже мой. ça veut dans leur culture, si on te frappait par l'autre joue et tu donnes l'autre joue, on frappe la personne. Ударили, мы же тут общество Христова, поэтому ударили тебя одной щекой, ты поставил второй, то есть тебя считали, да, ну, таким, хорошо, ладно, уже. Ну, без пресса, то есть, а что не драться, он даже сдачу не дает. И все, тебе, то есть, вот, ударили одно, второй, все, оставили тебя. Si on te frappe pour l'autre joue, tu donnes l'autre joue et que tu n'as pas То есть, répondu, on другими va словами, te ты toucher. сразу останавливал D'autres mots, tu arrêtes дальнейшее развитие какого-то скандала или боя, или какой-то le ситуации. développement du combat ou bien du scandale. То есть, насколько ты и я, мы сможем избегать конфликтов, вот, делаем все. Comment nous pouvons tout faire pour éviter les conflits? Аминь. Amen. Я просто я взял такие примеры, просто чтобы показать, что когда мы читаем Библию, вот, Бог, что ты хочешь мне сказать, но не как в то время, как сейчас. Et j'ai pris ce genre d'exemple pour que tu poses la question, Dieu, qu'est-ce que tu vas me dire maintenant? Pas en ce temps, mais maintenant là. Аминь. Amen. И как применить это? Et comment mettre en application cela? Вот, как мне сейчас это применить? Comment moi je peux l'utiliser Я maintenant? прочитал, J'ai lu, я понял, что это смирение. j'ai compris que c'est être humble, И l'humilité. вот, как мне смириться? Comment je peux être humble? Я сказал, потому что Слово Божье мы его так используем, учитывая контекст, в котором мы находимся. Je dis que la parole de Dieu, nous l'utilisons également en prenant en considération le contexte dans lequel nous nous trouvons. Да, это мой начальник. Oui, c'est mon chef. Он что-то попросил, Il m'a demandé de faire quelque chose. я могу делать Je peux faire, больше. je peux faire plus. Но если это твой начальник, Mais si c'est ton chef, пример, un ты exemple, работаешь где syndiqué, tu es dans un endroit là où c'est syndiqué, он тебе попросил просто сделай что больше, который, вот, оно больше, оно уже входит в сфере другого человека. il t'a demandé de faire quelque chose qui est un peu plus, mais Tu ne qui devrais pas rentre dire. dans ce qu'une autre personne doit faire, tu ne dois pas le faire. Потому что ты, как попадаешь под конфликт с профсоюзом. Dans ce cas, tu rentres dans le conflit avec le syndicat. Поэтому ты должен, то есть даже применение, ты должен знать, как мне применить это слово вот в этой ситуации. Même mettant en application, tu dois comprendre comment appliquer cette parole par rapport à cette situation. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Слово Божье, оно нужно. La parole de Dieu, on en a besoin. Поэтому прежде всего, о чем говорит Библия в этой ситуации? Voilà pourquoi, de quoi parle la parole de Dieu par rapport à Что ce que мне je lis. Бог говорит лично через эту ситуацию? Qu'est-ce que le Seigneur me dit personnellement par rapport à cette Почему я situation? говорю, что я говорю лично? Pourquoi je dis personnel? Потому что мы с тобой можем читать то же самое. Parce que toi et moi, on peut lire les mêmes В моей écritures. ситуации Dans ma situation, тот же самый стих может означать немножко другое. le même verset a une autre signification. В твоей ситуации она может тебе указать на что-то другое. Dans ta situation, elle peut te montrer aussi d'autres choses. Хотя тот же самый стих. Bien que c'est le même passage biblique. Аминь. Amen. Поэтому мы должны у Бога просить. Voilà pourquoi nous devons demander au Seigneur la compréhension. И что должно имениться, что мне применять. То есть что нужно сделать, чтобы применять. Именно вопрос применения. La question, c'est comment mettre en application. Qu'est-ce que je dois changer? Итак, Et voilà. понимаем ли мы, что мы читаем? Comprenons-nous ce que nous lisons. Потому что в Исаии написано, 55, с 8 стиха, Dans les Ésaïe 55, le verset 8, il est écrit: «Мои мысли не ваши мысли, не ваши пути, пути мои», говорит Господь. Mes pensées ne sont pas vos pensées, mon chemin, ce n'est pas votre chemin, dit le Seigneur. Но как небо выше земли, De la même manière que le ciel est au-dessus de la terre, так пути мои выше путей ваших. et de cette façon, mes chantiers sont élevés que les vôtres. И мысли мои выше мыслей ваших. Et mes pensées sont au-dessus de vos pensées. То есть, Ça veut dire, другими словами, то, что мы читаем, en d'autres mots, ce que nous lisons, выше наших мыслей. ils sont au-dessus de nos pensées. То есть, вот, то, как мы понимаем иногда, La manière dont nous comprenons parfois, это иногда не то, что Бог понимает, что Он вкладывает в этом же слове. ce n'est pas la même manière que le Seigneur a la compréhension de ce qui est Его dans cette мысли parole. выше нашей мысли. Ses pensées sont au-dessus de nos pensées. Тут это мысли Бога, это слова Бога, которые здесь. Ici, ce sont les pensées de Dieu, ce sont les paroles de Поэтому, Dieu. даже читая, Voilà pourquoi quand je les lis, нам нужно просить у Него: nous devons lui demander: Боже, что Ты имел в виду, или что Ты имеешь в виду в моей жизни, вот, что мне с этим? Seigneur, qu'est-ce que tu voulais me partager ici pour ma vie? Qu'est-ce que tu voulais expliquer? Аминь. Amen. Даже ученики Иисуса Христа, они ходили со Христом. Même les disciples de Jésus ont marché avec Jésus. Они слушали Слово Божие. Ils ont écouté la parole. Но написано в Лука 24, 45. Il est écrit dans l'évangile de Luc 40, 24, 45. 24, 45, 24, 45. 24, 40. Написано, что тогда отверз им ум к уразумению Писания. Et en ce moment, il leur était ouvert l'intelligence de comprendre les Écritures. Вы понимаете, то есть, надо было, чтобы, хотя они слушали то, что он говорил, Bien qu'ils entendaient ce qu'il disait, но мало читать, il est peu seulement de lire, мало слушать. il est peu seulement d'entendre. Нужно, чтобы Бог открывал нам, чтобы мы уразумели, мы понимали правильно, что Бог имеет в виду в этом слове и конкретно для меня. Il faudrait que le Seigneur nous ouvre pour que nous comprenions la parole que nous lisons par rapport à notre situation personnelle. Аминь. Amen. Итак, для того, чтобы Слово Божье, для того, чтобы разуметь Слово Божье, Pour comprendre la parole de Dieu, прежде всего, avant tout, Бог или Дух Святой нам открывает. l'Esprit Saint nous révèle. Это основной путь. C'est le chemin principal. Когда говорю Бог, Дух Святой, то есть откровение, все, чтобы тему не идти, то есть это все беру вместе. Quand je parle de Dieu, je parle de l'Esprit Saint, je parle de la révélation, c'est le même thème, on va ensemble. Но также Mais de la même façon également, Библия говорит нам, la Bible déclare что Бог открывает нам Слово que le Seigneur nous révèle la parole через поставленные им служители. au travers des ministères ou bien des serviteurs qu'il a établis. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Давайте откроем с вами книгу Иеремию, 8 главу. Nous allons ouvrir le livre de Néhémie, le chapitre 8. Néhémie, Néhémie, le chapitre 8. okay.
Moi, passe une Bible, maladie, je vois Bible. Il y a tak medle na gavashu magli. Pas malite na somer, a glavlenie, na kati tam stranic de Néhémie, at kreti vache Bible Néhémie. Les jeunes, vous pouvez E regarder pa le sommaire pa de chimu votre na Bible. gavashu mu vzrosi brali Bible. Patam sho an mu zensho ya chitayo atkrivayo. Kada ani vidia shtumina tkani to život. Ani to je chitayo to kaze c'est Voilà pourquoi je dis Et que nous prévu qu'à atkrivat prapala. Voilà pourquoi je dis que nous devons apporter nos Bibles, parce que quand je lis, j'ouvre, mais les jeunes, quand ils sont en train de lire, ils sont en train de regarder ce qui est à l'écran, donc ils perdent le réflexe d'ouvrir la Bible. Ok, vasmu glavu. Je prends le chapitre 8, Sedmo vastika. je prends à partir du verset 7. Ya prachitayo shesto i sedmo. Je lis le Не, я verset прочитаю. 6. Хорошо. 7 и 8 прочитаю. Je vais lire le verset 7 et le verset 8. В то время, когда люди стояли там, левиты разъясняли им закон. Et en ce temps, quand les gens étaient debout là-bas, les Lévites étaient en train de leur expliquer la loi. Этими левитами были Ces Lévites étaient Иисус, Josué, Ваная, Bani, Шеревия, Chérébia, Ямин, Jamin, Акув, Akoub, Шавтай, Shabetai, Кодия, Odija, Масея, Maseja, Клита, Kelita, Азария, Azaria, Иозавад, Josabad, Ханан Anan и Филая. et Pélaja. Очень близко, да? Филая, Пеляжа, вообще, боже. Ils sont proches, là, Philai et Pélage. Эти левиты читали книгу закона Божьего. Et les Lévites expliquaient, lisaient la loi de Dieu. Они делали ее легкой для понимания и объясняли значение прочитанного. Ils lisaient distinctement dans le livre de la loi de Dieu et ils en donnaient le sens pour faire comprendre ce qu'ils avaient lu. Они делали это, чтобы люди могли понять то, что им читается. Ils donnaient le sens pour faire comprendre ce qu'ils avaient lu. Амен. Amen. Значит, в Ça то veut dire время qu'en ce temps, книга Неемии, le livre de Néhémie, как я уже говорил об этом, что я просил церковь читать эту книгу, потому что после дня рождения церкви у нас будет цикл проповедей на эту тему. Я просил читать книгу Неемии, всю книгу читать, там не так много, можно прочитать, чтобы когда буду говорить, мы знали, о чем мы говорим. comme j'avais déjà dit qu'après l'anniversaire de l'église, je vais avoir une série de prédications sur le livre de Néhémie et je vous ai demandé de lire déjà à la maison pour que vous compreniez de quoi nous allons parler. Значит, Слово Божие Ça veut dire que la parole de Dieu, иногда parfois, объясняется s'explique теми людьми, des personnes которые Бог поставил. que le Seigneur a établies. Левиты это были служители Божьи, которые Бог ставил они помогали сыны Ааронов, они помогали священников. Les serviteurs, les Lévites, c'était des serviteurs que le Seigneur avait établis pour aider les enfants d'Aaron, les sacrificateurs. Поэтому, когда Неемия здесь, который был как главный такой, как законник, Et voilà pourquoi Néhémie ici, qui était le scribe principal, он читал, il lisait. тут, конечно, я немножко объясню контекст исторический. Ici, bien sûr que je vais expliquer le contexte historique. Было пленение, Il y avait les esclaves, il y avait вавилонское пленение. il y avait l'esclavage en Babylone. Когда взяли 10 колен, увезли в плен, Quand on a pris les 10 tribus, on les a menés en и там они esclavage. там, я думаю, 70 лет, они там были в плен, потом они вернулись. Pendant 70 ans, ils étaient là-bas en esclavage. Après, ils И sont revenus. некоторые поколения умерли уже, три поколения, там некоторые поколения умерли уже, другие поколения. Il y a d'autres générations qui sont mortes. Il y a 3 à peu près. C'est maintenant une autre génération. Поэтому многие из них говорили на арамейском, Voilà который pourquoi язык, beaucoup который de там были популярны там. ne parlaient pas en araméisque parce que Они говорили на арамейском. ils parlaient en araméisque. Не на чисто еврейском. Ils ne parlaient pas l'hébreu qui était pur.
Nataka kniga Biblia inapisana na Yevreska. Comme le livre de la loi de Dieu était écrit en hébreu. Poetamu Levite ni vistupale kak zadnuka kak bui kak perevo chiki. Parce que là, en ce moment, les Lévites jouaient le rôle comme des traducteurs. Itakje ani prilagali talkavani abiesnyenye. Et en même temps, ils donnaient l'explication de cette loi qu'ils lisaient. Amen. Amen. Poetamu sulova Boże kak ishoras panimaitsa через текст служителей, который Бог ставил, чтобы делать Слово Божье понятным и внятным для нас. Voilà pourquoi la parole de Dieu se comprend également au travers des serviteurs que le Seigneur a établis pour que cette parole soit faite de façon simple pour nous à comprendre. Откроем Деяния апостолов 8 главу. Nous allons lire le livre des Actes des Apôtres, le chapitre 8. Это очень известная история по поводу Филиппа. C'est une histoire que nous connaissons, c'est par rapport à Philippe. Когда Бог сказал Филиппу там пойти в другую дорогу, там где которая пуста, и он оказался там, и там он увидел колесницу, и там был евнух с Эфиопии. Et on parle de l'histoire quand le Seigneur a dit à Philippe d'aller sur un autre chemin. Et quand il est parti, il a vu un chariot qui était, et à l'intérieur, il y avait l'Éthiopien qui était là. И я читаю здесь, я буду читать с 27 стиха. Je vais lire l'Acte des Apôtres, le 8. chapitre 8, le verset 27. Он встал и пошел. Il se leva et partit. И вот муж ефиоплянин, евнух вельможи Кандаки, царица Эфиопской, хранитель всех сокровищ ее, приезжавший в Иерусалим для поклонения. Et voici un Éthiopien, un eunuque, ministre de Candace, reine d'Éthiopie et surintendant de tous ses trésors, venu à Jérusalem pour adorer. Возвращался и, сидя на колеснице своей, читал пророка Исаию. S'en retournait assis sur son char et lisait le prophète Ésaïe. Дух сказал Филиппу, подойди и пристань к этой колеснице. L'Esprit dit à Philippe, avance et approche-toi de ce char. Филипп подошел и, услышав, что он читает пророка Исаию, сказал, Et Philippe accourut et entendit l'Éthiopien qui lisait le prophète Ésaïe et lui dit, разумеешь ли, что читаешь? comprends-tu ce que tu lis? Он сказал, Il répondit, как могу разуметь, comment le pourrais-je если кто не наставит меня? si quelqu'un ne me guide? И попросил Филиппа войти и сесть с ним. Et il invita Philippe à monter et s'asseoir avec lui. И написано там дальше место списания, которое говорит пророк Исаии, и потом Филипп начал оттуда говорить ему и об Иисусе, и так далее, и так далее. Et il est écrit ici que le passage de l'Écriture qu'il lui lisait était celui du prophète Ésaïe et que Philippe a commencé à lui expliquer. Знаете, этот евнух, Vous savez, cet eunuque, это был высокопоставленный человек. c'était une personne en haute autorité. То есть это был государственный деятель. C'était quelqu'un qui travaillait pour le gouvernement. И он возвращался из поклонения. Et il revenait de l'adoration. Как прекрасно, Comme il était merveilleux, когда ты можешь видеть, что человек, высокопоставленное лицо, может найти время для поклонения. quand tu peux voir qu'une personne en autorité peut trouver un temps pour adorer. Высокопоставленное лицо, хранитель всех сокровищ царицы Эфиопии. Эфиопия в то время это была очень богатая. Это не думайте об Эфиопии, как сейчас, да? Там дети голодают и так далее. Это не то Эфиопия, которая была в то время. Ici, on parle d'une autorité qui était le surintendant de tous les trésors de la reine d'Éthiopie. On ne parle pas de l'Éthiopie qui nous croyons maintenant que les enfants n'ont pas à manger, mais elle était vraiment très riche, l'Éthiopie. И такой человек, все равно он нашел время для поклонения. Et cette autorité a trouvé le temps pour adorer. И он пришел. Et il est venu. И он теперь возвращается. Et là, ils sont retournés. И хорошо, что опять такой человек находит время, чтобы читать. Et c'est une bonne chose qu'une personne de ce rang trouve le temps pour lire. И он читает не экономические книги только. Il ne lit pas seulement les livres qui sont attraits à l'économie.
Как там сокровища, там книги об охране, там, я не знаю, сокровища или так, я не знаю. Les livres de la sécurité sur les trésors. Он находит время читать пророка. Il trouve le temps de lire le prophète. В наши дни, если перевести такое, опять, в наше время, он находит время читать Библию. En notre temps, s'il faut faire la traduction, on peut dire qu'il trouve le temps pour lire la Bible. Амен. Amen. Амен. Amen. Другими словами, нет такой позиции, которой бы человек сказал, ты уже такой позиции находишься там в обществе, тебе Библия не нужна. Это нет. En d'autres mots, il n'y a pas une position dans la société qui veut dire que tu es déjà arrivé à cette position, que tu n'as pas besoin de lire la Bible. Этот человек, он читал. Et cette personne lisait. И Дух Святой так сделал, что Филипп услышал, что он читает. Et l'Esprit Saint a fait de telle sorte que Philippe puisse entendre ce qu'il lisait. И Филипп задает ему вопрос. Et Philippe lui pose la question. Разумеешь ли, что читаешь? Comprends-tu ce que tu lis? И он отвечает очень искренне. Et il répond de façon véridique. Как я могу понять, Comment- если меня никто не наставляет? Comment le pourrais-je comprendre si quelqu'un ne me guide pas? Другими словами, En d'autres mots, иногда для понимания Слова Божьего тебе нужен наставник. parfois pour la compréhension de la parole de Dieu, tu as besoin de quelqu'un qui a été établi. Мне также нужен наставник, кто может наставить меня. И он говорит здесь, как я буду понимать, если никто, если у меня нет наставника, кто бы наставлял меня. Comme de la même façon, moi aussi, pour comprendre, j'ai besoin d'avoir un guide. Comme il a dit ici, comment puis-je comprendre si je n'ai pas de guide? Важен, Il est или très же important. важно процесс наставничества. L'important, c'est le processus d'avoir un guide. Или же процесс ученичества. Ou bien le process d'être disciple. Иисус сказал, идите по всему миру, Jésus a dit allez dans tout le monde чтобы и делайте учеников. et en faire des disciples. Ученики – это те люди, которые хотят научиться. Les disciples, ce sont des personnes qui veulent apprendre. Но есть ученик, потому что где-то есть наличие учителя. Il y a des disciples parce que quelque part, il y a un guide. И есть учитель, потому что у него есть. Il y a le guide parce qu'il y a des disciples. Аминь. Amen. И когда мы говорим о Боге, Quand nous parlons de Dieu, вопрос ученичества всегда было, есть и будет. la question par rapport aux disciples a toujours été, elle sera toujours. Как я разумею? Comment puis-je comprendre? Как я разумею, Comment puis-je le comprendre если кто не наставит меня? si je n'ai pas de guide? Этот богатый человек Et cette personne riche, на колеснице, il est sur son char. смотрите, Regardez, он впускает в свою, ну так скажем, личную территорию, личное пространство il fait rentrer dans son territoire personnel, не человек, который принесет ему еще пару золотых слиток. pas une personne qui va lui apporter encore de l'or. Он пускает в свою жизнь, он пускает в свою территорию, потому что колесница – это его зона комфорта, это его территория. Il permet de faire rentrer dans son char, dans son zone de contrôle, de confort, Он пускает туда Филиппа. et permet à Philippe de rentrer. Он пускает Филиппа туда. Et il fait rentrer Philippe. Насколько ты и я, Et comment toi et moi, мы можем позволить, nous pouvons permettre чтобы служитель qu'un serviteur мог войти в твою зону комфорта puisse rentrer dans ta zone de confort со Словом Божьим. avec la parole de Dieu. Не с деньгами, Pas avec l'argent, не с золотом. pas avec de l'or. Филипп ему там золото не принес. Philippe ne lui a pas apporté de l'or. Филипп вошел в его зону комфорта со Словом Божьим. Philippe est rentré dans sa zone de confort avec la parole de Dieu. Насколько ты и я En quoi toi et moi, можем понимать, nous pouvons comprendre что Слово Божье приносит жизнь. que la parole de Dieu apporte la vie. И я могу быть сам, Je peux être seul читая Библию, en lisant la Bible,
получай от Бога откровение. Recevons la révélation de la part de Dieu. Но если мне человек скажет, что я год, там, 2-3, он только мне Бог учит Слово Божье, все, я отношусь очень скептически. S'il y a quelqu'un qui me dit, ça fait une année, moi je ne reçois que l'enseignement de la part de Dieu lui-même, de mon côté, je vais voir ça, c'est sceptique. Есть принципы Божьи. Il y a des principes de Dieu. Если бы это было так, Si jamais c'était de cette façon, зачем тогда Бог поставил учителей в церкви? pourquoi le Seigneur a mis les enseignants à l'église? Как написано в Ефесянам 4 главе. Comme il est écrit dans le livre d'Éphésiens, le chapitre 4. Он поставил апостолы, Et il a établi les apôtres, он поставил пророки, il a établi les prophètes, он поставил евангелисты, il a établi les évangélistes, пасторов les pasteurs и учителей et les enseignants для созидания тела Христова. pour renforcer le corps du Christ. Зачем надо было их поставить, если ты и так мог открывать всем слово каждый день? Pourquoi tu as eu besoin de les établir si jamais tu pouvais ouvrir toi-même la parole tous les jours? Нам иногда нужен Эзра, Nous avons parfois besoin de Esdra, которого мы видим, que nous voyons, который читает, qui se lit, который мы слышим. que nous entendons. И нам нужны эти левиты, Et nous avons besoin de ces lévites которые разъясняют нам слово. qui nous donnent la compréhension de la parole de Послушайте, Dieu. Écoutez-moi, хлебом, le pain который мы получаем на поле, que nous recevons dans les champs, это хлеб, эти колеса, да? Колеса, да? les blés, le blé, Это хлеб. c'est le pain. Конечно, можно, будучи голодным, Bien sûr, étant affamé, можем пройти по этим полям, on peut passer dans ces champs, сорвать колеса и просто, знаете, иногда, когда если вы работали, можно иногда просто так к себе, знаете, чуть-чуть иногда, кушать, пожевать. couper ces blés et commencer à manger. Vous savez, si jamais vous avez déjà travaillé dans les champs, on peut juste les manger, les mâcher. Но так кушать, что потом наеться от таких, De manger de telle sorte que tu sois rassasié de cela, mais немножко надо быть дольше. Скорее всего, мошуар, как его, будет болеть. tu vas Начнет болеть раньше, чем ты сможешь avoir наесться. mal à tes mâchoires. Что служители делают? Qu'est-ce que le serviteur fait? Что делает служитель, который здесь проповедует? Или пастор? Нет разницы, кто это, что он делает? Qu'est-ce que fait le serviteur qui Он apporte la берет эти prédication? колеса, Il prend ce blé, обрабатывает, il le fait travailler. и потом выносит тебе хлеб, который ты Il кушаешь, t'apporte toi le pain que tu manges. который на твоем уровне, на моем уровне будет съедобно, и я поем, и буду сытым. Qui est à ton niveau que tu peux manger, que je peux manger pour que je ne sois plus affamé. Амин. Amen. Поэтому и нужен проповедники, которые здесь служат. Voilà pourquoi on a besoin de prédicateurs qui servent ici. Нужны служители, которые могут тебе помочь расти, Tu as besoin de serviteurs qui peuvent t'aider à grandir чтобы тебе давали хлеб. pour qu'on te donne le pain. Но за этим хлебом стоит огромный труд. De ce pain, il y a un grand travail. Расшоркивать эти колеса, взять это все, это процессы, которые шелушить, да. Это Récolter процессы. ce blé et travailler ce blé, c'est un grand travail. Но от нас что просит? Qu'est-ce qu'on nous demande en retour? Принимать Слово Божье. Recevoir la parole de Dieu. Амин. Amen. Принимать. Recevoir. Конечно, мы Bien не sûr. можем вслепую просто все принимать. Nous ne pouvons pas de façon aveugle tout recevoir. Поэтому у тебя есть Дух Святой. Voilà pourquoi tu as l'Esprit Saint. У тебя и у меня есть Дух Святой. Toi et moi, nous avons l'Esprit Saint. Ты слушаешь то, что я проповедую. Tu entends ce que je suis en train d'apporter. Поэтому у тебя есть Библия. Oui, voilà pourquoi tu as la Bible. Ты имеешь право сверять, точно ли это так, как это делали в Деянии апостолов. Et tu peux vérifier dans ta Bible, est-ce que c'est véridique comme cela a été fait dans Эти le temps люди des actes des проверяли apôtres. слова Павла. Et ces personnes vérifiaient les paroles de l'apôtre Paul. Это нормально. C'est normal. Но твое Mais- право проверять, Mais ton droit, c'est de vérifier. смотреть. Regarde. Но проверяя, не
проверять так, что это было угодно тебе. Проверять так, что это было, как Слово Божье говорит. Ne vérifie pas que cela soit avantageux pour toi. Vérifie selon la parole de Dieu. Если я буду слушать Слово Божье, Si je vais entendre la parole de Dieu, исходя из того, чтобы мне было как бы, удобно, приятно, хорошо, du fait de ce qui m'arrange, de ce qui est bon pour moi, то cela veut dire, где-то я смогу пропустить то, что Бог хочет сказать мне. à un certain moment, je peux rater ce que le Seigneur veut me dire. Я скажу, по большей части, Je dirais la plus grande partie, Слово Божье дано нам, чтобы мы менялись. la parole de Dieu nous est donnée pour que nous changeons. Аминь. Amen. По большей части Слово Божье помогает нам меняться. En grande partie, la parole de Dieu nous est donnée pour que nous changeons. Аминь. Amen. Оно для наставления, для укрепления, для увещания. То есть Слово Божье, оно полезно. Elle nous a été donnée pour l'enseignement, pour nous guider. Elle est très utile. Оно полезно. Elle est utile. Поэтому, дорогая церковь, Voilà pourquoi, chère Église, мы должны понимать, nous devons comprendre что это место, как здесь, как шер, как называется, эстрада, как называется, кафедра, назови как хочешь. cet endroit que tu appelles la scène, la chair, appelle comme tu veux. Это то место, откуда тебе дается питание для твоего духа. C'est un endroit là où on te donne la nourriture pour ton esprit. И Бог знает, Et Dieu connaît что ты в этой церкви. que toi, tu es dans cette église. Бог знает об этом. Dieu connaît. Когда я прошу людям нашей церкви, кто служит там, Вячеслав, там, Константин, Шалиман, там, кто мне служил, и я у них спросил, никогда я у кого-то из них не просил тему. Quand je demande aux frères Charlemagne, Vyacheslav, tout le monde qui viennent apporter la parole, je leur ai jamais demandé un Потому thème что spécifique. я тоже Parce que ожидаю, moi aussi, от j'attends Бога. de la part de Dieu. Бог знает эту церковь, Он Le знает и Seigneur меня. connaît cette église, il me connaît И aussi. они тоже будут говорить то, что мне нужно. Ils vont également partager ce que j'en ai besoin. Аминь. Amen. Они в этой церкви, Ils sont dans cette église, они молятся, ils prient. и Бог дает им пищу, которая нужна нам в церкви. Le Seigneur leur donne la nourriture que nous avons besoin dans l'église. Конечно, как дети, Bien sûr, comme les enfants, всегда, знаете, это нормально, чтобы, знаете, где там взял витамины, там витамин А, там взял, витамин Б, там взял. Это нормально. souvent c'est normal de prendre la vitamine A, la vitamine B à gauche. Et То есть ты можешь там в другой церковь, там то посмотрел, то прослушал. Я никогда не был против этого. Это нормально, это христианство, это откровение от Бога, нормально. Но основное твое питание должно быть из твоего дома. Tu peux regarder dans notre église, tu peux écouter telle prédication. Je ne suis pas contre cela. Mais ce qui est plus important, c'est ce qui te donne à ton église. C'est ce Это qui est будет fondamental. ненормально, если наши дети, Ce ne sera pas normal если si nos enfants, они вот, только у соседей кушают. ils mangent seulement chez les voisins. Закурят. Будешь кушать? Да нет, мама, можно воды попить? Я там чуть-чуть наем, можно воды попить? Et ils viennent et disent, maman, est-ce que je peux boire un peu de l'eau А parce que что je там vais такое? manger. Там Qu'est-ce там qui va такое pas? соленое кушали там. Et nous avons mangé quelque chose qui est un peu Papil, salé. Papil, Je veux Побежал. boire. Il a bu et puis il a Через pris. время приходит. Après le temps, il vient. Мама, салфетки, а тут там масса, не успели там салфетку взять. Maman, est-ce que je peux avoir, ne sais pas parce que je vais suer. J'ai mangé un peu d'huile là. Вы понимаете? Vous comprenez? Ты скажешь, Tu diras, садись. assois-toi. А ты помнишь последний раз, когда я борщ готовил? Tu te rappelles la dernière fois quand j'ai préparé la soupe, le borsch? А ты помнишь последний раз, когда я не знаю, там, картошку, торчонку делал? Tu te rappelles la dernière fois quand j'ai mis la pomme de terre au four? Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi on parle? Основное наше питание Notre nourriture principale дается здесь, в твоем доме, в моем доме. se donne ici dans ta maison, dans ma maison. То есть, я когда говорю мой дом, не потому что это мой дом, имеется в виду твой дом и мой дом тоже. То есть, имеется в виду, я тоже, это наш общий дом. Не потому что я хозяин дома, поймите правильно. Quand je dis la maison, je ne veux pas dire c'est pas parce que je suis le propriétaire. Non, ça veut dire c'est notre maison, nous tous. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. будь рад и счастлив, Je sois très content et joyeux что ты получаешь питание. que tu reçois la nourriture. Тебе готовят питание. On te prépare la nourriture. Тебе подают это On питание. te donne cette nourriture.
Ti ne znaš koliko puta vas možda mama tam, i onda mama tam ti, pa kad ti ga tam ti abžeglas zjest tam, ti paru raz tam masla, tam ti žarila tam, masla, kako se reče, žir, pan, na одежду, одежда твоя испортилась одежда, все. Они только, мама, кушать можно. Tu ne sais pas quels sont qui ont été déployés pour te préparer la nourriture qu'on te donne. Tu viens seulement, tu demandes, maman, est-ce que je peux manger? И смотрит такой, он сидит. Et tu vois là, il s'assoit. Мне это не надо, не хочу. Il dit, moi ça, je veux pas. Надо ценить и уважать пищу, которую нам дают. Il faut respecter et honorer la nourriture qu'on nous donne. Amen. Amen. Твоя мама, Ta mère которая тебя любит, qui t'aime, она никогда тебя плохую пищу для твоего здоровья не приготовит никогда. il ne te donnera jamais une mauvaise nourriture pour ta santé. Почему? Потому что она тебя любит. Pourquoi? Parce qu'elle t'aime. Amen. Amen. Она тебя любит. Elle t'aime. Даже из ничего она придумает. Même si de rien, elle va inventer. Ничего не думает, только вода и мука достаточно. Il n'y a rien à la maison, juste la farine et de l'eau. Мама C'est suffisant. придумает Maman обязательно. va inventer quelque chose, obligatoirement. Я помню, когда в Украине жили, ничего особо, люди, мука есть все, пошли там вишни сорвали, все. Как это здесь? Вареник с вишнями, вареник с абрикосами, вареник с... Боже мой! Je me rappelle, en Ukraine, il n'y avait rien à voir, il y avait seulement la farine et de l'eau. Les gens Потому что pouvaient мама préparer le понимает, farine. что дети должны быть накормлены. Parce que maman comprend que les enfants doivent manger. Я не посплю, но Je vais pas утром dormir. дети должны пойти в школу, у них должен быть, как его, boîte-à-lunch, что-то там, я посплю позже, но я им бутерброды сделаю. Понимаете, Je vais это pas aller мышление служителя. Je vais dormir un peu en retard parce que je sais que les enfants demain doivent avoir leur boîte à linge. C'est ça la mentalité du serviteur. Amen. Amen. Поэтому дорожите той пищи, которую Бог нам дает. Voilà pourquoi tu dois chérifier cette nourriture que le Seigneur nous donne. Пусть Бог тебе открывает Слово. Que le Seigneur t'ouvre, révèle la Но parole. также пусть Слово Божье тебе открывается через тех служителей, которые Бог поставил Que la для parole твоей de жизни. Dieu se révèle au travers des serviteurs que le Seigneur a établis pour toi. Amen. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous ensemble. Слава Богу, братья и сестры. Gloire à Dieu, frères et Бог sœurs. благ. Le Seigneur est Мы bon. просто поблагодарим Господа за это Слово. Nous allons remercier le Seigneur pour cette parole. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе за Твое Слово, за это время. Alléluia. Seigneur, merci pour cette parole. Господь, Твое Слово, оно живо и действенно. Seigneur, ta parole est vivante et efficace. И мы хотим понимать Твое Слово. Et nous voulons comprendre ta parole. Ты посылаешь Свое Слово, Господь, Tu envoies ta parole, Seigneur, для нашего блага. pour notre bien. Ты посылаешь Свое Слово, Господь, Tu envoies ta для parole, Seigneur, нашего исцеления. pour notre guérison. Ты желаешь, Господь, Tu désires, Seigneur, чтобы, Боже, мы имели хорошее питание. et que nous ayons une bonne nourriture. Мы благодарим Тебя Nous te за remercions то Слово, Господь, de cette parole которое Ты et высвобождаешь que tu donnes через Твоих служителей. au travers de tes serviteurs. Господь, который Ты поставил в церкви. Seigneur, catholique qui tu as établi à l'église. Господь, за Твое Слово, Seigneur, pour ta parole которое Ты Духом Святым нам открываешь et que tu также. nous révèles au travers de l'Esprit Saint. Спасибо Тебе. Merci, Мы Seigneur. благословляем друг друга. Nous bénissons les uns les Мы autres. благодарим за Слово, Nous te remercions pour la за parole. Слово, за хлеб, Nous te remercions pour la parole, pour le pain, за этот хлеб, pour ce pain который мы вкушаем с que nous постоянством. mangeons avec une régularité. Благослови, Господи Боже, служителей церкви. Bénis, Seigneur, les serviteurs de l'Église. Благослови каждого из них, Господь. Bénis chacun d'entre eux. Чтобы, выходя за кафедрой, стоя за Et кафедрой, que venant sur la chair, они давали Слово Твое, Господь. qu'ils puissent partager ta parole. Они проводили время в молитве, в подготовке, чтобы дать людям хлеб свежий. Qu'ils passent le temps dans la prière à chercher ta face pour donner une nourriture qui est saine. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Мы Seigneur. благословляем друг друга. Nous bénissons les uns les autres. Пусть Твое Слово Божье оживится в нас. Que ta parole puisse vivre en nous. Пусть Твое Слово Божье станет живым в нас и для нас. Et que ta parole soit vivante en nous et pour nous. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ.
Amen. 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 Slava Bogu, bratia Gloire и à Dieu, сестры. frères et sœurs. Я просто хочу вас благословить. Je veux seulement vous bénir. Давайте дорожим Словом Божьим. Chérifions la parole de Dieu. Читайте Слово Божье. Lisez la parole de Чтобы Dieu. открылось, надо читать. Qu'elle se révèle, il faut la lire. Просите у Бога молитвенно Божье, объясни мне в моей ситуации, как мне применить это Слово. Demandez au Seigneur dans la prière, Seigneur, comment je peux mettre cette parole en application. Идя на pour ma собрание в situation. воскресенье, говорю, Божий, ты видишь мою жизнь, говори через пастора, через проповедника, говори в мою жизнь. Et quand tu vas à l'église le dimanche, Dieu Seigneur, parle dans ma vie au travers du pasteur, au travers du serviteur. Подготовь твое сердце к этому. Prépare ton cœur pour cela. И Бог не Et пройдет Dieu. мимо нас. Il ne va pas passer à côté de toi. Аминь. Amen. Сейчас у нас время для приношения. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования.